наш снеговичок. Сейчас будем чистить. Ты уже чистишь? Да. Хорошо. Все, готово. Качельки готовы? Да, они работают. Ух ты. А дверки работают? Нет. Будешь ремонтировать? Да? Ну, давай. Ага, новые бинты. Их надо вытащить. Ух ты. И ставлю новые. Готовы двери? Вот это работает. Я Мгм. вот это потянул. Угу. А теперь вот эту. Угу. На место, да, поставил винты? Угу. Теперь все работает? Да? Можно я проверю? Ну-ка. Качелька работает. Дверки работают. Вот, спасибо. Молодец. Все отремонтировал. А ты что принесла? Шарики принесла? Давай. О, кто разгрыз шарик? Ай-яй-яй-яй-яй. Что это? Кто это сделал? Это мой любимый шарик был. Ну это ничего, у нас еще есть много любимых шариков. Мирослава, ты зачем разгрызла? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, Мирослава. Нельзя шарики грызть. Он был такой, а теперь остановился. И что у него внутри есть? Что у него есть внутри? Ух ты. Наверное, его надо выбросить. Нет. Нет, не надо. А что ты будешь с ним делать? Чинить. Чинить? Мне кажется, его уже надо выбросить. Что ты еще нашла? Спасибо. Тася, вот одинаковых моточков. На тебе вот это. Тимочка, выброси их.
Они уже их не приклеишь. Давай ремонтируй. Мама, на меня камеру. Давай. Давай. Она со мной повторяет. Ой, все намелось. Не жужжи. Так, сломался стол. Будем ремонтировать. Стол разобран. Запчасти у детей. Вот нарезы вырваны. Ты уже ремонтируешь? Дима, ты тоже ремонтируешь? Помощники. Если на тебе вот это, а я поремонтирую вот это. Так, отлично. Как будем ремонтировать, Дима? Есть идеи? Какая у тебя идея? Ага, бинтами. Бинтами. Да. Я тебе могу предложить жидкие гвозди. Да? Как тебе такая идея? Ну, хорошо. Хорошо. Все, тогда используем жидкие гвозди. Но тогда стол потом не нужно будет трогать некоторое время. Сможете не трогать? Угу. Спасибо. Как ты думаешь, как жидкие гвозди выглядят? Хорошо. Хорошо. А примерно, ну, покажи, как они могут выглядеть. Круглыми. Круглые? Они твердые или жидкие? Жидкие. Жидкие. Так, а какого цвета? Белого. Белого. Хорошо, сейчас проверим. Будем использовать жидкие гвозди, свертку, саморезы, которую нашла. Некоторые от этого стола, некоторые подобрала, потому что они выпадали постепенно. Си? Будем ремонтировать? Да? Это что такое? Те, Дима, что думаешь, как это называется? Гвоздь. Жидкий? Да. Молодец. Не обтирается, что ли? Все саморезы вкручены. Делается. Что надо? Да. Они очень легко заходили. Посмотрим, высохнут. Отвалится или нет. Самый главный ремонтник. Раз. Тянуть не надо. Сейчас только отвалится. Главный ремонтник 2. Ну вот, следующий день. Собрала я стол. Все держится хорошо. Ничего не отваливается. Посмотрим, сколько продержится.